Так, сейчас поднялся ветерочек небольшой, но приборчик только до 7 показывает. Как бы это не знаю насколько точно, но по ощущениям визуально, да, так оно где-то есть. То есть вот он ветер 5, там скачки до 7. Вот здесь идет с ветряка 1,7, 1,5. В пике уже вот было 4,64 ампера. Так, здесь у нас 5 там ампер идет, да, те же это. То есть сейчас в доме потребление максимально уменьшил, выключил инвертор. То есть вот в ночное время 3 ветрогенератора. Один работает на 12-вольтовую систему сельского хозяйства, а вот 3 номинально там ватт 300 на ветре 8-9 метров в секунду. Вот они вот сейчас питают аккумуляторы, подзаряжают. Из-за чего начал снимать видео? Из-за того, что увидел цифры интересные. Вот здесь вот шунт стоит на аккумуляторе, но вся система забора электроэнергии, она стоит до него. Вот. То есть, соответственно, в предыдущих видео я уже об этом говорил. То есть на этом приборе у меня высвечивается только то, что заливается в аккумулятор. Часть уже ушло на нагрузку на потребителей в виде освещения дома полностью. Вот, там инвертор, когда он включен, котел двухконтурный с автоматикой. То есть сейчас вот порывы скачут, и вот ночью я даже сейчас постараюсь обнулить для статистики, самому интересно. Так, сколько за ночь он нальет именно в аккумуляторы. Так, обнулили. Вот. Ну, мне понравились вот эти цифры. То есть вот 300 ватт, 47 смотрим вот эту часть. Вот. То бишь полкиловатта льется в аккумулятор. Вот. От ветряков. От 3. Вот. В доме, если не соврать, можно смело ватт 100 на освещение минусовать сразу. Ветер. Вот сейчас ночь, просто уже 10 часов ночи. Точные ощущения по ветру я вам не передам. Но система работает. Вот если посмотреть, вот 9 метров, 8 метров показывает. То есть порывами идет. Даже вот здесь вот только вот эта лента освещения в коридорчике, она забирает порядка 60, по-моему, ватт. Да, 3 ампера на 24. Даже, да, около 3 ампер на 24 вольта. Вот. Пик, который был, вот 300 ватт. Так оно и выходит. Вот. Ветрячок. Здесь, конечно, поменьше. Но здесь, да, здесь 120. Но там и винт, по-моему, метр 80, да. А вот на этом ветряке винт 2,14. Вот. Ну, плюс еще этот контроллер, он как бы
позволяет в настройках выставить забор не с напряжения аккумулятора, вот в данном случае 11 вольт. Когда на генераторе, он начинает забирать. Для повышения КПД, то есть для слабого ветра, я ставлю там 10 вольт, 12 вольт. Если ветер сильный, можно поставить примерное напряжение аккумулятора. То есть с 24 вольт он начнет забирать. Вот. И сейчас должно быть подняться. То есть 121 был. 4,64 ампера. Сейчас вот посмотрим, сколько он поднимет. Плюс еще этот ветряк стоит как бы там в срезе фронтона соседского дома. Вот, ему и так там не сладко в этих завихрениях. Вот он, именно с того направления, когда ветер дует, он больше всех его мотыляет. Видно это сразу невооруженным глазом. Сейчас смотрим ампераж, мощность вот 60, 100, 130. При этом ветер был 8. Вот здесь я увидел. Вот сразу 5 ампер у него было в пике, и уже сразу 143 ватта. Ну, то есть вот ветряки ночью без солнышка хорошо так справляются с задачей. Сейчас я вот на этом попробую. Забор на ветре 2 метра в секунду. Якобы винт имеет 17 ватт. И чтобы он забирал не 41 вольта на генераторе, поставим на 50. Ветер сегодня есть хорошенький, поэтому можно чуть-чуть КПД поднять ему, чтобы меньше в проводах. Так, журнал обновляем. Было 319 вольт ампер на 524 оборотах. Обнуляем, ух ты, сразу 290 скачок. Вот. То есть 49, 50, 47. Вот с этого напряжения начинает забирать с ветряка контроллер энергию. То есть вот так пускай. То есть этот контроллер, он позволяет, если видно по прогнозу, что ветер слабый, то забор по напряжению, порог, когда забирать будет он энергию, ставим там, допустим, напряжение аккумулятора 24 вольта. Вот. Как только прогноз ветер хороший обещает, то можно этот порог поднять. Вот. То есть у него и КПД будет повыше, и вот энергию он в любом... Сейчас вода. КПД повышается, и энергию он в любом случае забирает из больших оборотов. Вот такие дела. То есть вопрос, что питают ветрогенераторы, на что их хватает. То есть полностью на освещение дома, и плюс вот еще запас идет в аккумулятор. А тут уже по цифрам можно судить. Вот сейчас, нет, не сейчас. Вот сейчас питается котел, может, легко. Вот я еще лампочку вообще не энергосберегайку включить можно. Вот сейчас вот холодильник можно включить. Вот сейчас и холодильник, и насос, ой, и котел. То есть вот в таких вот мерах идет. Но это при том, что, говорю, сейчас
уже у меня горит освещение ватт на 100 в доме. То есть вот еще горит освещение двора. Вот 100 ваттное. Светодиод. Так что я малость лишка дал, что это в доме всего 100. То есть тут вот светодиод 100 ваттный. Плюс еще в доме освещение. Плюс еще вот 2 светодиода по 10 ватт. Вот, ну, гирляндочка. Вот в данную секунду по датчику движения 20 ватт светодиоды. Вот 20. Уже 40. Вот 100. Уже 140. Вон там 24-вольтовый, вон он вдалеке тоже по датчику движения там включается, на палке висит. Вот освещение двора. Плюс вот тут по датчику движения можно включить, вот свет включился. Вот. То есть вот это все сейчас вот питают ветряки. Сейчас я... Их как бы слабовато видно. Что-то снежок у нас намечается. Сейчас выключится. Вот. То есть вот 3 ветрогенератора. И один сейчас подзаряжает аккумуляторы в перепелятнике. И вот как бы при всем том освещении включенном еще вот такое вот льется. Аккумулятор запасается. То есть отдал, взял аккумулятор, ветерок спал, он отдает. Вот такой круговорот энергии в природе.